От лица Дома ООН я приветствую всех вас. От имени всех художниц я хочу сказать огромное спасибо Дому ООН за то, что и представительству ООН за то, что вы разрешили нам здесь показать наши работы. Для нас действительно это была уникальная, очень спонтанная поездка. Но огромное спасибо Наталье Кондратовой, которая согласилась с нами на эту авантюру. I decided to come to this exhibition because I thought that I should thank you for choosing Tuscany, for choosing wonderful Italian land as source of your inspiration and of your end field of practice of your art. No, for us Italians has the same fascination that the sun and light has for in Italy has for you Russians. Да, я без проблем. В своих работах я стараюсь использовать материалы, которые не содержат химикатов и являются экологически чистыми. Поэтому я в основном работаю с акварелью, и какие-то другие проекты, которые здесь не представлены, они, например, задействуют глину как природный материал. То есть я стараюсь направить свой фокус на использование только тех материалов, которые не будут вредить природе и не требуют, соответственно, переработки. Эти рисунки, они во многом несут печать наива, но в то же время они несут в себе очень много от современного искусства, от острого чувства, от острого понимания того, что происходит, как происходит. Мы поехали в Италию, потому что, пожалуй, это самое красивое место на Земле. И в те места, где природа полностью сохранила свой потенциал, и всякое воздействие человека на нее не ухудшает, а только облагораживает. Серия гравюр, которая представлена в соседнем зале, сделана на уже использованном тетрапаке, на пакетах из-под молока и из-под сока. Выставка проходит здесь не случайно. Это еще один для нас способ напомнить миру о том, какой сегодня он многообразный, сложный. Вы знаете, он борется с самыми разными проблемами мировыми. И творчество — это как раз то, что помогает нам искать креативные подходы. Это и экология, это и помощь людям, которые оказались в сложных ситуациях, это и та проблема, с которой работает мое агентство, это объединенная программа ООН по ВИЧ-СПИДу, UNAIDS. Вот. И мы очень благодарны и представительству ООН, и Дому ООН в России, и информационному центру ООН, и UNAIDS в том числе, за то, что они разрешили нам вот эти 3 дня посвятить этой выставке именно здесь и дать возможность сотрудникам ее посмотреть, а также гостям художниц.